Добрый вечер, друзья! Сегодня на центральный пляж мы пришли. Вот такой сегодня центральный пляж в Анапе. Вот, молодежь развлекается, поставили подиум здесь по центру, новогодний, все иллюминации, все в лампочках горит, все. Вот, и народу здесь много. Сейчас 9 час, вот, а народу хоть отбавляй. Здесь вот на территории находится песковик, потом здесь для фотографирования хорошие такие. Ну вот, допустим, зимуй в Анапе, потом 20-21 для фотографий можно, потом фотографироваться вот здесь, возле этих подарков, которые здесь вот наставлены. Вот. Так, а здесь уже бык, символ года. Так, греются, вот стоят, сидят, здесь греются. Огонек горит. Вот такой вот подсвечиваемый символ года. Вот. Ну, конечно, все стоят, чтобы пофотографироваться, желающие. Так. Вот везде просто тусовка. Вот песковик, вокруг него тоже фотографируются все. Елка нарядная по центру стоит. Так, зимуй в Анапе. Вечерняя развлекательная программа такая вот. Вот. Так, а здесь елочка из рыбок. Добрый вечер. Как настроение? Продолжается дежурство? Дежурим, да? Ну да, туда ходили, там тоже вот такой пункт. И тоже там, смотрю, дежурим. Ну опять же, вдруг разрушили. Если будут рушить, будем задерживать. Конечно. Это называется вандализм. Недопустим. Ну вот, в принципе. Кофе надо взять. А то маленечко так вечерком прохладненько. Попить. Вот здесь недалеко, вот здесь прям рядом. Кофе, а вот с этой стороны, значит, это кафе. Можете покушать. Там все, гамбургеры, бургеры, там и шаурмы, и все тут. А здесь кофе. Можно взять любое. Вот оно такое. С карамелью вкусно. С карамелью давай. Не съешь? Возьмем. Все. Так, вот кофе мокко. Два кофе мокко. И что ли там очередь была? А очередь была там. Два мокко. А вот мы сидим здесь, отдыхаем. Здесь прямо они горячие. Такие большие, 200 граммовые. 200 или 50 или 300? Сколько здесь? Большие взял. 300 граммовые. Да. Кофе мокко, очень. Вот открой крышечку. Смотри, какой Ой, там. какая красота. Там, да, там вон. Сливки там, да? Там сливки. Называется мокко со сливками. Красиво.
Так, двигайся. Будем сидеть и кофе пить. Опа. Ой. Как тебе? Да, что ты? А почему? Вот. Почему ты выходишь, да? Корова язык. Допустим, опять бродит. Охрана здесь со всех сторон. Охраняют, чтобы не сломали снеговиков, елку, иллюминацию. Песковиков. Ну, песковиков, вернее, да. Сними крышку. Я посмотрю тоже. Ну-ка. Ну тоже так же у тебя. Ну, это мокко со сливками. Тебе закрыть? Не надо. Что меня радует здесь, я вот сейчас смотрю на окружающих людей. Да. Что меня радует, сейчас смотрю на окружающих людей, что все люди, они понимают, что маски не нужны. Да. Они все без масок. Я Да. не вижу ни одного человека в маске. Это так радует Это глаз. очень приятно глазу. Вот посмотрите, да, вот проведи вот так, вот покажи. Ни детей, ни взрослых, ни молодых. Никого. Все веселятся и радуются. Потому что люди, у кого еще Разум есть, разум есть, конечно, да. который не зомби. Тот соображает, не идет под дудку властей. Конечно, поставили казаков охранять. Вот они, конечно, стоят в масках, но им приказали. Они Ну, это подневольные. уже, Да. это уже да. Они охраняют, чтобы песковику не сломали там. Ну, ладно, ножку всё. и так далее. Хорошо. Ну все, сидим, отдыхаем. Пока, всем спокойной ночи.